Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Сегодня поговорим об очень важной теме, которая очень часто вызывает трудности у учеников. Les prépositions, предлоги. À, en, sur, dedans, hors, malgré, au lieu de. Их очень много и не всегда понятно, как они переводятся. Сегодня разберемся со всеми предлогами французского, почти со всеми. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал на YouTube и в Телеграме. Ты также найдешь все сегодняшние предлоги с примерами в PDF-файле в описании видео, вместе с моими курсами для изучения французского. Посмотри. Итак, ты готов? Tu es prêt? C'est parti, on commence. Начинаем. Представьтесь, мы находимся в Париже с видом на Эйфелеву башню, la Tour Eiffel, и сейчас выучим все французские предлоги, les prépositions françaises. Имейте в виду, что у одного предлога могут быть разные значения в зависимости от контекста. Сегодня выучим основное значение каждого предлога с примерами. Allez, on y va, поехали. Les prépositions simples. Однословные предлоги. À. В. Je vais à la bibliothèque. Я иду в библиотеку. Après. После. Nous allons au cinéma après le dîner. Мы идем в кино после ужина. Avant. До. Je dois finir mon travail avant midi. Мне нужно закончить свою работу до полудня. Avec. С. Je vais au marché avec ma mère. Я иду на рынок с мамой. Chez. Où. Nous avons dîné chez nos amis. Мы ужинали у наших друзей. Dans. В. Le chat est dans la maison. Кот в доме. De. От. Из. Ce cadeau vient de mon père. Этот подарок от моего отца. Для предлогов «а» и «de» у меня есть отдельное видео. Посмотри его, я подробно рассказываю про них. On continue, продолжаем. Depuis. С. На протяжении. J'habite ici depuis 5 ans. Я живу здесь уже 5 лет. На протяжении 5 лет. 5 лет. Derrière. За. Le jardin est derrière la maison. Сад за домом. Dès. Ce или как только. Dès que je suis arrivé, il a commencé à pleuvoir. Как только я пришел, начался дождь. Devant. Перед. Il y a un parc devant l'école. Перед школой есть парк. En. В. На. Je suis né en 1987. Я родился в 1987 году. Это, кстати, правда. Entre. Между. Le café est entre la boulangerie et la pharmacie. Кафе находится между булочной и аптекой. Envers. По отношению к. Сложный предлог обычно у студентов вызывает трудности. Elle a toujours été gentille envers moi. Она всегда была ко мне доброй. Прошу прощения за ударение. Hors. Вне. H не читается. Hors. Ils sont hors de danger après l'accident.
Они вне опасности после аварии. Malgré пишется без «s» в конце. Очень много носителей французского пишут этот предлог через «s» в конце. Это неправильно. Malgré, несмотря на. Malgré la pluie, nous sommes sortis. Несмотря на дождь, мы вышли. Par, по, через. Je passe par le parc pour aller au travail. Я прохожу через парк, чтобы добраться до работы. Pour, для. Ce gâteau est pour ta fête d'anniversaire. Этот торт для твоего дня рождения. Sans, без. Je ne peux pas vivre sans musique. Я не могу жить без музыки. Sauf, кроме. Tout le monde est venu, sauf lui. Все пришли, кроме него. Selon, согласно. Selon le rapport, les ventes ont augmenté. Согласно отчету, продажи увеличились. Sous, pod. Le chat est sous la table. Кот под столом. Sur, на. Le livre est sur la table. Книга на столе. Vers, к или около. Je vais vers la gare maintenant. Я иду к вокзалу сейчас. Les prépositions complexes. Сейчас посмотрим предлоги, которые состоятся из группы слов, из нескольких слов. À cause de, из-за. Il est en retard à cause du trafic. Он опаздывает из-за пробок. Замечаем, что предлог «de» меняется. Если слово после него мужского рода, например, «trafic», тогда мы скажем «à cause du trafic». Если слово после него женского рода, например, «la pluie», мы скажем «à cause de la pluie». Нужно поменять, это важно. On continue. Продолжаем. À côté de. Рядом с. La pharmacie est à côté de la boulangerie. Аптека рядом с булочной. Тут то же самое. À côté du. À côté de la. Afin de. Для того чтобы. J'étudie afin de réussir mes examens. Я учусь для того, чтобы сдать экзамены. Достаточно литературный предлог. Чаще мы используем предлог pour. Это то же самое. Au lieu de. Вместо. Au lieu de regarder la télévision, je lis un livre. Вместо того, чтобы смотреть телевизор, я читаю книгу. Молодец. Au-dessus de. Над. L'oiseau vole au-dessus des arbres. Птица летит над деревьями. En face de. Напротив. Ils habitent en face de chez moi. Они живут напротив моего дома. Jusqu'à. До. Il travaille jusqu'à tard le soir. Он работает до позднего вечера. Отлично. Было быстро, да? Но главное запомнить все эти предлоги. Поэтому сейчас немножко попрактикуемся с упражнением. Exercice. Как сказать на французском «мы ужинали у наших друзей»? Помнишь предлог? 5 секунд. Chez. Nous avons dîné chez nos amis.
Как сказать, несмотря на дождь, мы вышли. 5 секунд. Malgré. Malgré la pluie, nous sommes sortis. Как будет? Птица летит над деревьями. 5 секунд. Au-dessus de. L'oiseau vole au-dessus des arbres. А все пришли, кроме него. Как скажешь? Sauf. Tout le monde est venu, sauf lui. Он опаздывает из-за пробок. Как будет? À cause de. Il est en retard à cause du трафик. Не забываем, что предлог de меняется в зависимости от рода существительного после него. Как только я пришел, начался дождь. Непростой. 5 секунд. Dès que je suis arrivé, il a commencé à pleuvoir. Я живу здесь уже 5 лет. Как будет? Depuis. J'habite ici depuis 5 ans. Et voilà, magnifique, мы с тобой прошли почти все предлоги французского языка. Это замечательно. Мы чуть-чуть попрактиковались, но нужно и дальше, и больше попрактиковаться, чтобы их запомнить. Поэтому посмотри в описании видео, скачай PDF-файл, и ты сможешь их повторить, их перечитать, чтобы их не забыть. Это очень важно. Я надеюсь, что тебе этот урок понравился. Напоминаю, что ты можешь со мной заниматься на моих курсах. Ты найдешь всю информацию тоже в описании видео. Не забывай поставить лайк, подписываться. Для меня это очень важно, знать, что тебе нравятся эти уроки. А я тебе сейчас говорю à bientôt, до скорого, dans une nouvelle leçon, с другим уроком. Ciao!